Добрый день, друзья. Добрый день, коллеги. Вырвали кронштейны, рессоры. Заклепки поотлетали. Вытаскивали за мост. Вот они, заклепочки. Поставили на анкерные болты. У кого была такая же проблема, пишите в комментариях, как вы решили этот вопрос. Ставьте лайки, подписывайтесь. Будем вместе с вами ремонтировать. Будем спрашивать совет друг друга, как чего. Всего хорошего, пока-пока.